Какие красивые у нее соцветия, да, звездочки прямо, вон их очень много. Какая красивая. Это у нас кальмия. Она просто великолепная. Посмотри. Ага. Вот, посмотри вот сюда. Да тут куда не посмотри, Тут листьев. посмотри. Не видно даже листьев. Посмотрите, одни соцветия, и они очень нежные. И сами цветочки, они небольшие, посмотрите. Видите? Вот такие вот цветочки, и она пахнет очень вкусно. И лимонным чем-то, и я даже... Интересный запах такой. Пошли дальше. Вот, друзья, если вам не трудно, вам это бесплатно, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки, чтобы мы понимали, что мы не зря едем сюда, тратим свое время и стараемся вам показать все так подробно. Вот, вам это бесплатно, а нам это приятно и полезно, потому что все эти наши путешествия, они довольно-таки недешевые и занимают много времени, ну и топливо, и вход не бесплатный. Поэтому, пожалуйста, если вам нравятся наши видео, подпишитесь. Мы вам будем очень благодарны и будем стараться радовать вас и дальше. Вот это кальмерис. Кальмерис. Вот такой вот сорт, варьегатный. И опять же вереск. Почвопокровная гвоздика очень хорошо смотрится. А белый это, очевидно, тимьян. Вот такой вот домик. Смотрите, как все здорово. И будет опять же много гортензий здесь цвести. Будет очень красиво. А это вот такой с бордовым листом, тоже седум, очевидно. Да, это седум и сорт черри труфель. Тоже, видите, бордовый темный лист у него. Мы вот сейчас решили приобрести магнитик с видами этого ботанического сада. У нас возникла вот такая вот идея. Мы решили провести розыгрыш магнитиков, которые мы вот только что приобрели. Среди наших зрителей, а именно наших подписчиков, мы хотим разыграть один из этих магнитиков. Кстати, вы можете выбрать, какой именно. То есть наш победитель сможет выбрать магнитик вот с такой вот клумбой цветочной или с японской пагодой. Это тоже все находится в ботаническом саду Польской академии наук в Варшаве. Сам конкурс будет состоять в том, чтобы отгадать слово, главное слово нашего видео, которое мы произнесем в конце нашего видео. Но где именно, мы вам не скажем. Досмотрите видео до конца, подпишитесь обязательно, потому что только подписчики или спонсоры могут получить этот приз. И тот, кто первый напишет это слово правильно, тот получит один из этих магнитов. К сожалению, из-за логистических проблем участие в конкурсе могут принимать только жители Евросоюза. Это связано с логистическими проблемами, поэтому, друзья, не обижайтесь. Может, в будущем получится у нас отправлять по всему миру. Так что, друзья, смотрите наше видео и пишите срочно в комментариях слово, главное слово нашего видео, которое будет произнесено в конце видео. Все, друзья, отгадывайте и смотрите наше видео. Это не корнус. Я сдалека подумала, что это корнус. На самом деле это гортензия. Вот такой вот вид гортензии. Смотрите. Белыми цветами цветет, а мне сдалека и калина показалась, и все что угодно. И вот, очевидно, другой сорт, вот, с более темными листьями, с такими красными. Но не написано, кстати, к сожалению. Это вот такой вот японский уголок здесь был. Здесь цвели сакуры и древовидные пионы.
Но мы опоздали. Вот, смотрите, это цветет каликантус. Вот такие вот бутоны распускаются. Немножко пожгло. Или отцветают уже просто. Он Большой очень ароматный вкус и такой. пахнет ванилью. Роза. Ой, какой, Молодые. посмотрите, как молодой прирост, гляньте. Посмотрите, какая красота. Вы посмотрите, во-первых, она очень меленькая хвоя, а во-вторых, какая она Нигер. красивая, лимонного цвета молодая, да? Как сильно А сама отличается. темная-темная. Красивые ветви, посмотри, видишь? Ага. Очень мелко. Ствол какой. И это называется Вот так. Писея ориенталис. Ель кавказская. Очень такая Очень интересная. большая. Благодаря Даже не вот вижу, этому где там конец. приросту. Ну вот сейчас мы на участке находимся, где цветут розы. И написано, что это одна из самых больших коллекций роз в Польше. Ну вот, смотрите, первая на нашем пути. Вот такая вот с мелкими цветами, но очень обильно цветущая роза. Не обязательно. Смотрите. Вот так она называется. Это, видно, самые ранние цветущие сорта сейчас уже цветут, потому что много еще роз, которые только в бутонах. А вот смотрите, какая нежная, пренежная розовая роза, но тоже с красивыми цветами такими. Смотрите, бутон какой красивый, да? И называется вот так сорт. Ой, а это из старых-старых, очевидно, сортов. Такие, помнишь, в парках раньше такие высаживали. Симпатия. Сорт называется симпатия. Очень нежный. И много-много цветов на нем. Просто. Он усыпан весь этими бутончиками и цветочками. Красиво очень. Так, а сейчас мы вам покажем очень интересное сочетание двух сортов и двух расцветок. Во-первых, очень рослые кусты. И очень обильно цветущие. Примерно. Вот тоже, смотрите, красивая какая роза. И сорт называется... И она очень рослая. И она вот себя хорошо чувствует. Вот, смотрите, еще какая интересная. Посмотри, вот цветы. И очень-очень много бутонов. И цветочки мелкие-мелкие такие. Но она усыпана тоже вся цветочками. И большой куст. Тоже большой, старый. Франция написано 1827 год. Да ты что? Да. Может, Такой выведено в этом куст. году. Он огромный просто, посмотрите. Вот этот куст уже цветет. Но на розочках тля. И этот сорт вот-вот расцветет. Виктор Вердер, да? Ну, посмотри, на всех этих розочках тля. Ну, вот это красавец, правда, куст? Тоже. Он такой высокий-высокий. Наверное, метра два. Ой, сколько? Метра три, да? Ну, да, наверное, метра три. Метра Это три. Германия, 1964 год. Вот, посмотрите, какие у него цветы, практически сиреневые. И тоже очень и очень много бутонов. Очень красиво. Я вообще люблю розы, когда они вот такие вот некрупные и очень много бутонов на которых. А вот такая вот светло-сиреневого цвета тоже. Немцы тоже 64 год. И подписаны кто? Тантау. кто? Смотрите. Вот И эти вот. залез. И не достанешь его, он еще он глубже. еще, да. Ой, еще Видите? один. Так, все. Давай, Вась. Не, залез так глубоко, что мы его даже не достанем. Вовнутрь. Такой яркий желтый цвет. Тоже сидит. И тоже в нем сидит. Вы посмотрите, что творится. Жучара. Вы посмотрите, что с ними творится. Видите? И бегом внутрь залазит. Вот тоже посмотрите, какой огромный. Но это один же куст, посмотри.
Один, да. Один. И посмотрите тоже, какой ствол. Ой, и роза очень ароматная. И называется она вот так. И в каждом цветке, вон, посмотри, мы уже туда не доберемся Ой, с тобой, да. покажи. В каждом цветке вот эти паразиты. Вы представляете? Просто уничтожают цветы. Просто в каждом. Вот куда ни посмотри, везде. И на таких подпорках, видите, сделали, чтобы держать эти ветви огромные. Потому что ветви просто уже старые-престарые. И тут тоже на таких они ставят. Видишь, их прямо садят между вот таких подпорок. И выглядят хорошо кусты. Не разлапистые, а вот так вот. Да. Да, тоже красивый сорт. А вон ярко-ярко-красная роза. Ой, это тоже из сортов, которые очень-очень старые, парковые такие розы были. Красивая роза. Германия 58 год. Ага. Роза крупноцветковая. С другой стороны надо какой-то некрасивый цветочек выбрать. Некрасиво. Надо красивый. Красивый, да. Да там с той стороны много красивых. Вот, смотрите, какие тоже сиреневые красивые розы. Тоже вот такие вот ветви у нее. Ой, и тоже везде эти вредители. Прям больно смотреть. Да, вот такой вот. И тоже, посмотрите, как много бутонов сверху. Вот, посмотрите. Лист у нее похож на розу ругозу, а цветочки очень меленькие. Вот такие вот. И роза это вот такой это вид, и сорт называется вот так. И тоже очень много, смотри, обильно цветущая роза. Ну вот, друзья, мы вам показали немного роз. К сожалению, еще мало цветущих розочек, но ничего, можно приехать, если кого-то интересует, и полюбоваться. Ой, друзья, смотрите, тут тоже очень красиво. Ой. Во-первых, цветет клематис тангусский, смотри. Тангутика. Вот он цветет такими вот желтыми яркими колокольчиками. А потом вот семена у него выглядят как пушочки. Выглядит хорошо всегда получается. И когда цветет, и когда уже семена дает. Вот это вот все он, посмотрите. А сверху желтая роза. Так. И вот красивый куст тоже розы. Очень красивый. И тоже это из старых сортов. Это что-то типа Суперстар или я не знаю, или Глория. Тут не подписано, к сожалению, но все кусты... А вот здесь уже подписано. Да, здесь подписано. Роза это. И как называется? Парковая роза. Роза Польна. Да, и выглядит тоже хорошо. Посмотри, из нее прям можно живую изгородь делать. Инотера хорошо выглядит, правда? Вот этот вот сорт низкорослый. И просто такое яркое, желтое, красивое пятно. Посмотрите, вот много, я знаю, раньше люди искали вот эти вот именно семена вот этого растения. И на картинке оно настолько невзрачное было, что я думала, зачем оно кому надо. А вот посмотрите, как этот куст выглядит. Посмотрите. Ну это же просто какая-то неимоверная красота. И бордовый цвет, и салатный, и темно-зеленый. Но выглядит же хорошо, правда? И вот такие вот розы тоже здесь красивые. А, кстати, выглядит он похож на укроп, да, но только бордового цвета. Посмотри, прям тебе укроп натуральный. Заросли укропа. Заросли укропа, да. Очень красивые розы. Где-то вот куда-то зайти хотели. Да, вот сюда, да. Нет, там нет прохода тоже. Мы просто розы посмотрим. Жасмина очень много цветет, тоже очень красивый. Жасминчик. А это... Нет, это не роза, так называется. Ну, тоже, видите, красивый куст. И очень много гортензии, смотри, Аннабель.
Ага, скоро-скоро. Скоро-скоро расцветет, да. А вот. Название пока не вижу, но, по-моему, это дейция тоже. И тут просто все растения, которые высажены, они все белые. Вот белые розы. Вот, кстати, это тоже гортензия. И дальше тоже белые розы и жасмин. Даже пеларгонию белую тут посадили. И почвопокровные розочки, они тоже белого цвета. А вон нежно-розовые еще, да. И даже вижу водосбор белый. Это такая белая комната, белая площадка. Да, смотри, какая красота. Просто все-все в цветах. Представляете, какой здесь труд надо было в это все вложить? Хотела еще, где-то видела еще такие розы интересные. Ну-ка, пойдем. А вот, посмотрите, луки еще цветут. И здесь будут море трав. Вон, смотрю, пенисетумы и мискантусы. А вот, смотрите, мы идем по аллее из трав. Это с этой стороны мискантусы, все разного сорта. И тоже это будет, наверное, очень красиво в конце лета. Это вот мискантус гигантеус даже, посмотрите, он просто зарос в сплошную. Как камыш. Как камыш, да. Так, а это вот, кстати, была баптизия цвела, фиолетовая. Вон, остались немножко цветочков. Видите, этот куст какой большой. Я тоже эту баптизию вижу впервые. Да. Вот. Как у люпина, цветы похожи, но только куст очень большой. Вот такой лук красивый. А вот, смотрите, это колокольчик. Это колокольчик София. Это японский сорт, выведен он в Японии. Вот такой вот необыкновенный, маленькие такие красивые колокольчики. И они такие почвопокровные, посмотрите, они вот все расстелились по земле. Вот так они выглядят, посмотрите. Какая прелесть, какая милота. Будет красиво, когда все это будет в колосочках. Тут везде травы. И все еще будет украшено гортензией. Опять же, мне кажется, это будут розовые оттенки. И, скорее всего, это что-то напоминает мне. Вимс Ред, оно мне напоминает по соцветию. Интересно было бы узнать, когда оно зацветет, правду ли я говорю или нет. Так как названия здесь не вижу. Но это тоже мискантусы. Вот так вот выглядит эта вот Аллея. аллея, да. А тут, ой, а тут тоже, смотри, тут тоже травы. Высота, посмотри, какая высота. Индейцы в прерии будем идти. Да. Только головы видны иногда. Так, где-то здесь проход был. Да. Посмотри, какие, да, скульптуры, хотела сказать. Муравьеды. Садовые, архитектурные формы. Ну да. И на спине у них это очитки. Очитки, да. Шмели летают. Да. Ну вот, смотри. Ой, тут будет очень много этих мискантусов, и всех Заходите трав, будет сюда. красиво. Ну, вот, и
гвоздика? Карексы, Нет? да, турецкая. Турецкая. Помню. Ой, и тут тоже Смотрите. стол, можно сесть, отдохнуть, с детками прийти, и Давайте. покормить их, перекусить Садитесь. самим. Ой, садитесь и вместе с нами присядем, посмотрим. Красоту. Очень большой ботанический сад этот и очень интересный. Здесь столько всего. Сюда надо приходить с самого-самого утра, чтобы все успеть. Ну, посидели, отдохнули, пойдемте. А еще не успеем все показать. Пойдемте. Даже не теплица, а знаете, когда идет дождь, то люди могут сюда зайти, спрятаться и пересидеть дождик в комфортных условиях. Прикольно, да? Супер. Сколько людей? Посмотри, какие розы. Посмотри, какой сорт интересный. Да. А я не видела такого. У него середина, посмотри, бордовая. А вот С моей еще стороны лучше, вот еще. наверное, видно. Британия, 2004 год. Вот так они. И А они смотри, невысокие. Разных этих оттенков они что ли? Или они со временем потом? Я не знаю этот сорт, но очень красивые, кстати. Роза довольно, вот смотри, роза довольно-таки крупная, очень много бутонов, и она невысокая. Сколько тут сантиметров? 30, наверное, да? нет, ну, это 70, если так Да, смотреть. какое 70? Вот до верхушки это, ну, 60, ладно. В среднем, говорю. Вот, смотри, тоже, с такими Тоже красивый цветами. сорт. И тоже Британия. Тоже интересный. Посмотрите, вроде простой цветок совершенно. Ага. Тоже, ну, но крупный. Большой, но крупный. И вот такого вот букетного тоже типа. И называется сорт вот так. Они все похожие, посмотри. Они все Ага. с серединками, Только более цвета яркими. разные. Да. Это тоже, но тут немножко мельче, а может быть просто... Нет, тут чуть-чуть мельче цветок, но зато больше самих бутонов. Посмотри, видишь? Мгм. Здесь бутонов больше, чем на тех сортах. Да. И вот. И этот сорт называется тоже Британия. For you. Выведена в 15 году. Хочу показать вам эту теплицу, это не теплица, а пристанище для путника. Может, кто себе сейчас А вот, посмотрите, это следующий участочек. Это тоже, очевидно, гортензия. Здесь сделаем полный обзор. Ой, Зайдем какие внутрь. розы красивые! Сейчас подойдем. Очень яркий такой здесь цветничок получился. Красота! И пахнет так все. Боже мой, какие ароматы! А с правой стороны желтая роза какая. Какая красота, посмотри. Аллея такая прямо. Ну что, зайдем сюда. Заходим, посмотрим вместе с вами, да? Видите, стоят скамейки, На газонах. подстриженный газон, и нету таблички, что нельзя заходить. Кстати, а вот, извини, я перебью, а вот смотрите, сорт, вы его знаете, тоже он был одно время очень популярным и стоил ни копейки, и назывался он вот так вот, чтобы я не соврала название, Babylon из вот так. И вот эти кустики высажены. Сейчас я вам покажу в более лучшем состоянии. Ну что я хочу сказать, я не знаю. Напишите свое мнение об этом сорте. Вот они есть разные расцветки. Вот такой вот. Они низкорослые, да? Да. Вот следующая расцветочка. И вот еще одна.
Вот это вот, по-моему, 3 таких. Даже нет, вот еще есть 4. Напишите свое мнение. Ну, я не впечатлена ими, если честно. Есть гораздо интереснее розы, красивее. Вот, поэтому... Так, на нас напали Муравьи? муравьи. Ага, кусаются. Поставить Так. на Да. А нечего тут ходить и критиковать. Да. Может быть, конечно, они еще маленькие, но ну, вот тоже уже кустики побольше. Ну, что такие? Может быть, когда он расцветет полностью. Но напишите свое мнение, у кого этот сорт есть, расскажите, действительно ли он стоит того, чтобы его покупать. Вот этот сорт с такими яркими, Ай, красными. муравьи налезли. Где-то мы, ага, где-то мы ходили. По муравьям, да? А ходили по нас. Так. Много кампанулы высажено, тоже цветет. Вот кампанула, видишь? Хорошо, кстати, она дополняет розы, потому что такими свечками она, да? Здесь хорошо, можно посмотреть, как она А вот сочетается со всеми растениями. Вероника хорошо тоже выглядит, посмотри. И вот розы тоже, вот такой вот сорт. Мы его с вами видели там на площадке, но здесь он лучше цветет, похоже. Ну здесь моложе кусты просто немного. Так. Мелкие, надо убегать. А вот, посмотри, какой цвет интересный. Посмотри. Посмотри, она прямо пурпурная. Матовая, да. Очень интересная. А не написано, а вот как называется этот сорт. Вот. А он так и называется, хот шоколад. Видишь? Все соответствует. Ну что? И вот с этой стороны мы вам не показали. Обтрусили муравьев. Вот тоже красивый сорт роз. Невысоких и обильно цветущих. Яркие расцветки. Вот так вот называется сорт. Ну, красивый цветник здесь. Ой, какие здесь огромные деревья уже, посмотрите, хвойные какие. Большие-большие. Красиво, прямо как в каком-то лесу идешь. А стволы какие, посмотри. Боже мой, сколько же им лет. Обалдеть. Они огромные. Да. Интересная форма и цвет. Кора интересная, да? Ага. На молодых не увидишь этого, а на вот таких вот уже крупных обращаешь внимание. Угу. Друзья, мы, конечно, вам все розы не покажем, которые здесь, но самые красивые, уже хорошо цветущие, мы вам покажем. Вот тоже какая красивая роза, да? Да. А посмотри, какая необычная, вот. Посмотри. Да, интересная и такая миниатюрная. Вот их много, их тут высадили. Они, наверное, когда разрастутся, будет очень-очень красиво. Вот она. Такая малютка. А вот какой красивый сорт. Очень красивый. Потому что очень яркий. Очень красивый, потому что... Ну, красивый сорт, правда. Это тому, кто любит миниатюрные такие розочки, то тоже вот сорт очень обильно цветущий. И, кстати, очень ароматный. Очень пахнет. И видите, как меняет цвет. От желтого к бледно-розовому, потом более яркие уже, вон, смотри. Ага. При отцветании совсем яркие становятся. Тоже, смотрите, какой сорт интересный. Обильно цветущий, но похож цветок на розу ругозу. И листья похожи тоже на розу ругозу.
Группа парковая. Какой вид. А вот смотри, какой интересный. Листья светлые-светлые, и сами цветы тоже очень светлые. Нежная, очень нежная роза. А это уже белые розы, да? А вот какая крупная, красивая роза. Сейчас красивый цветок найдем. Вот, смотри. Крупная, нежно-нежно-розовая, пастельная такая красавица. Вы слышите? А я даже не увидела. Посмотри. Посмотри. Зеленая. Просто зеленая роза. И тоже ее поела этот вредитель ужасный. Вот так называется. Но видите, кто любит зеленые розы, такие тоже есть. И белая вот тоже такая меленькая. У них свое очарование, у этих почвопокровных роз. Ну, они должны смотреть. Миниатюрных таких, правда? Композиция. Хорошо смотрятся. Ага. Глянь, какое дерево старое. Да. Платан, по-моему, это, да? Единственное, что много очень тли на розочках. Вот тоже красивые миниатюрные розочки. Тоже красивые розы. Все они маленькие такие. Милашки. Видите, тут в любое время в этом саду красиво и хорошо. То рододендроны с азалиями цветут, то магнолии. А сейчас вот так вот период цветения пионов и роз. Ну, на пионы уже можно не успеть, кто еще не приехал сюда. А вот на цветение роз вы еще успеете, я думаю, все лето. Тоже красивые сорта. Посмотрите, такой белый красивый сорт махровых мелких розочек в сочетании с розовыми розочками. Нежные-нежные сорта, очень красивые. И очень много бутонов. Красавицы просто. Смотрите, вот тут тоже есть такой прудик. И в нем тоже представлены те растения, которые можно высадить возле пруда. Вот герани тоже тут очень красиво смотрятся эти. Ой, даже, смотрите, лилии, кувшинки. И розовая лилия даже вижу вон, посмотри. Можно даже вот по этим камням пройти и посмотреть. Головастики. А только что разбежались от тебя все. А вон розовая. Розовая, да. Белые очень красивые. Тут рыбешки какие-то плавают. Но их не видно. Такие вот тут скульптуры. А вот смотрите, что такое вот Ручеек. сделали. Угу. Как будто с горы стекает нам. Мостик деревянный переходит. Много еще цветов, конечно, не цветет, но на многое можно уже и полюбоваться. Смотрите. Беседка. А, да, очень красивая, оригинальная. А вон какая сосна, посмотри, какие шишки тоже. Ага. Посмотри, интересно, не подписанная? Нет, здесь ничего Не надо, жалко.
Наверное. Жалко, очень красивая. Не цветут еще, видишь, тут вероникаструм, вероники. Летние цветы еще не цветут. Ну, знаете, успеешь приехать на весенние, вернее, не успеешь приехать на весенние, не увидишь. Это надо сюда каждый сезон ездить. Весна, лето, осень, для того, чтобы застать цветение всех растений. А зима? Ну, зимой уже, видишь, бесполезно, разве что Где-то морозом приезжает. снег. А вот этот ручеек и ряска, А, видишь. да, вот отсюда он стекает, видно, сюда вода выведена. Здесь там- Ой, какая красота отсюда. Ага. А я для чего сюда зашел? А я не знаю, для чего ты сюда зашел. Смотрите, мы стоим наверху, тут такая каменистая горка из таких булыжников огромных. И вот такой обзор нам открывается этого ботанического сада. Это недалеко от входа как раз это место. Вот. Можно вот так вот полюбоваться. Ну а теперь пойдемте поближе Да. к этой красоте. Вот смотрите, тут интересную такую сделали инсталляцию с фонариками такими и с интересными постройками. Японский клен высадили вот такого сорта. Интересный. Вот название сорта. Бордовый такой листик у него. Это площадку недавно совсем сделали. Видите, тут все растения еще такие после пересадки немножко несчастненькие. Ой, зато смотри, азалии здесь цветут. Везде отцвели, а здесь цветут. Смотри. Вот они недавно их посадили. Ну, да, наверное. Вот, красная. Ага, и высадили вокруг бамбук. Посмотри, бамбук Ага. высадили и разные клены японские. Разные сорта, видишь? Или один и тот же сорт. Садись. Вот мы с вами приближаемся еще к одной зоне. Видите, какие колокольчики, гвоздички высадили. Опять же, огромные хосты здесь растут. Вот. Итак, выигрышное слово. Слово для нашего конкурса – это слово «бугенвилия». И вот, друзья, мы на нашей, очевидно, уже завершающей локации. Вот такая вот здесь красивая поляна, посмотрите. Шалфеи, непеты. Все в сиренево-голубых оттенках. Очень красиво. Фонтанчик. Луки отцвели, к сожалению, уже мы вам их не покажем. Вот такое вот, смотрите, какое красивое сочетание всех этих растений, да? И справа, и слева от этого фонтана высажены вот такие вот клумбы. Смотрите, это вот может быть полезным для кого-то, кто оформляет сейчас свои участки. Сочетание цветов, сочетание растений, высота растений. Все это можно учесть. Какая красивая пергола с розами. Посмотри. Угу. Просто чудо. Как красиво. Понятно, большие уже кусты роз. Но здорово же сделали, правда? Я думаю, эту перголу намного позже поставили и просто эту розу на нее переложили. Ну, скорее всего, да. Да, но роза красивая. С этой стороны немного она такая желтоватая, попроще, а с этой стороны она вон, даже полумахровые цветы у нее. Угу. И смотрится очень хорошо. И вот поставили для отдыха вот такой вот стул. Почему бы у себя на участке такое не Да. сделать, да? Посмотрите, здорово. И высадили здесь, опять здесь будут, значит, какие-то травы, непеты. Вот луки отцвели, кстати, тоже красивые. И разные шалфеи. И вот, посмотри, как Ага. массив роз. Ну, красота. Очень красиво. Яркие настолько цвета, эти вот сиреневые. Очень красиво, да. И вот смотрите, тоже такой вот конструкция. Не просто горка, да, скажем так, а эту горку вот оформили вот таким вот красивым фонтаном с мостиком.
Так нет, ну просто можно не обязательно Не булыжники. фонтаном, извиняюсь, Я- а ручьем, да? Да, не обязательно булыжники тащить. Можно со старого кирпича построить вот такую вот небольшую стеночку. Смотрите, мостик. Ну да, Обыграли вон все он. камнями и Смотри. обсадили. Да, это обычный кирпичный. Даже очень, как смотрите, как хорошо смотрит. С подручных средств. И не надо говорить, что это все дорого. Это недорого. Да, главное приложить свои Да. руки и желание. И вот такая вот красота будет. Посмотрите, как красиво. Какой такой участок. А с той стороны, вон, посмотри, какое сочетание красивое. А мы сейчас зайдем туда. Да, здесь Санталину серебристую высадили, вижу тоже. И И- травы. Как же без трав, которые Смотрите. сейчас популярны. Вот он, ручеечек под вами течет. Камнями обложенный. Ой, а травы уже какие красивые здесь начали колоситься. Даже уже пенисетум начал цвести. Смотри, сколько шмелей. И шмели, и, И бабочки, бабочки. и пчелки. Все мед собирают. Пыльцу. Все собирают пыльцу. И вот наверху этой горки, видите, не просто булыжники, а здесь место для отдыха. Вот с такой вот площадкой. И вот такой вот вид. И вон какие хорошие места, как раз тоже для отдыха, да, перголы со скамейками, с площадочкой с такой. Релакс. И цветы высажены и в горшки, Мгм. и роза заплетает это все. Вот такая вот, смотрите. По-моему, Архитектура этого участка. ничего такого чересчур дорогого, походу, и сложного, да? Да. Вот. Ну, понятно, что все стоит каких-то денег, Да, да? ничего бесплатно Тоже не дерево бывает. там и так далее. Но Сам дизайн вот этого всего. да. Можно что-то заменить на дешевый материал. Ну, сама идея, видите. Да, можно же из любых материалов сделать, которые вы можете себе позволить. Но идею надо увидеть, правда? Смотри, как хорошо сочетается голубой этот цвет Мгм. с ярко-желтым. И с деревянными лежаками. Да, и деревянные лежаки. И просто, вот смотри, выложили эту площадку таким вот типа природным камнем, да? Мгм. Давай спустимся вниз. Друзья, мы заканчиваем наше сегодняшнее путешествие в этот замечательный ботанический сад. Напомню, что это ботанический сад Академия наук в Варшаве. Надеюсь, вам было с нами интересно. Надеюсь, мы показали вам красиво. Если понравилось, ставьте лайки, чтобы мы знали, что вам это интересно и что нужно и дальше снимать для вас вот такие замечательные путешествия, наполненные красотой и уютом. Здесь тишина, поют птицы, и ты забываешь, что ты совсем недалеко от центра Варшавы. Любуешься красотой и слушаешь птиц. Спасибо вам большое за внимание. Спасибо, что вы были вместе с нами в этой прогулке. И до новых встреч. Обязательно пишите свои комментарии, пишите свои пожелания. Всего доброго, хорошего дня, мирного неба. И до встречи на нашем новом видео. Всем пока. Значит, друзья, я еще забыла сказать самое главное. Огромное спасибо тем, кто сейчас ухаживают за этим садом, кто когда-то этот сад создал и делает его все красивее и красивее. Сад замечательный, он очень ухоженный. Тут есть море лавочек, море мест, где человек может просто присесть и отдохнуть. Везде вы видите, есть урны, все очень аккуратно. Все очень ухожено, так что огромное спасибо и низкий поклон за эту красоту вам всем, кто приложил к этому свои руки. Вы огромные молодцы. Спасибо вам огромное. Так, и вот теперь все, что я хотела сказать. Парк замечательный, обязательно приезжайте в этот парк. Обязательно.
Все, идем за машиной. Все, друзья, вот мы и возвращаемся домой. Где-то мы пробыли, наверное, часа 4. Приобрели для вас вот такие вот магнитики. И наш победитель получит один из них.